Представьте, вы не дали соседке молока. Через неделю у нее сдохла корова. Через месяц вас ведут на суд, потому что вы ведьма. И это не сказка и не легенда. Охота на ведьм – это реальные суды в Европе и Америке, пик которых приходит между 15 и 17 веками. Но возникает вопрос, почему люди вообще начали охоту на ведьм? Ответ прост и стар, как мир. Когда все идет плохо, нужно найти виновного. А 15-17 века были временем катастроф. Эпидемии, войны, голод, неурожаи. Люди не понимали, почему все вокруг разваливается, почему умирают дети, почему гибнет скот, почему урожай снова пропал. Кто-то ведь должен быть виной всему этому. А в мире, где церковь главный институт власти, тоже это может быть. Конечно, подельники дьявола, ведьмы. Сегодня мы разберемся, почему, если вы весили меньше 50 килограммов, это уже вызывало подозрения. Как определить ведьму по родимому пятну и как обычная соседская ссора могла закончиться костром. С вами канал Cool Story. Жмите подписку, лайк, ставьте чай и поехали. Церковь построила целую систему, которая занималась поиском врагов веры. Называлась она Инквизиция. И ее задача была простой – найти, допросить и решить, на чьей стороне находится человек – Бога или дьявол. Инквизиция занималась всем, что церковь считала опасным для веры. А значит, не только поисками ведьм, но и еретиками, мыслителями, учеными. Например, в 1600-м в Риме на костре был сожжен Джордано Бруно. Его идеи о бесконечной вселенной и множестве миров церковь сочла слишком опасным. А спустя несколько десятилетий под суд инквизиции попал и знаменитый ученый Галилео Галилей. Его преступление звучало довольно дерзко. Он утверждал, что Земля вращается вокруг Солнца, а не наоборот. В итоге Галилея заставили публично отречься от своих взглядов и посадили под домашний арест. И самое удивительное в этой истории вот что. Знаете, когда католическая церковь официально признала, что Галилей был прав, а Земля реально крутится вокруг Солнца? В 1992 году. Тот момент, когда в кинотеатрах уже показывали «Один дома 2», а режиссер Квентин Тарантино только выпустил свой дебютник «Бешеные псы». Да, спустя почти 350 лет. Инквизиция просуществовала очень долго, фактически с 13 века и вплоть до 18. А формально она существует и сегодня, просто под другим названием – дикастерия доктрины веры. Теперь это уже не трибунал с кострами, а ведомство, которое следит за чистотой католического учения. К счастью. Но возвращаясь к охоте на ведьм, есть важный момент, о котором часто забывают. Охота на ведьм была не только делом церкви. Помимо церковных трибуналов существовали еще и светские суды. Городские, княжеские, королевские. И именно они нередко становились главной машиной преследований. Местные власти судили бродяг, еретиков и, конечно, людей, обвиненных в колдовстве. Иногда такие суды оказывались даже более жестокими, чем сама инквизиция. Пытки, допросы и приговоры, которые заканчивались костром. Сам суд выглядел довольно просто. Судья, священник, толпа. И главный вопрос: признаешься ли ты в союзе с дьяволом? Если нет, начинались пытки. В Европе того времени они были абсолютно законным методом следствия. И тут в дело вступала книга «Молот ведьм», настоящий бестселлер 15 века. Эта книга объяснила, как искать ведьм, как их допрашивать и почему женщины якобы более склонны к колдовству. Авторы книги считали, что женщина – источник слабости, похоти и моральной нестабильности.
По их логике, именно поэтому дьяволу легче склонить ее на свою сторону. В качестве доказательств приводился довольно простой аргумент. Кто уговорил Адама съесть яблоко? Правильно, Ева. А значит, все проблемы человечества начинались именно с женщины. Дальше в этой книге объясняется вообще все. Почему идут войны? Женщина. Почему пал Рим? Женщина. Почему заболел скот, пробки и мак опять подорожал? Женщина, женщина, женщина. Именно поэтому они и становились главной целью охотников на ведьм. Да, мужчин, колдунов тоже искали и сжигали, но все-таки намного в меньшем количестве. Но главное другое. Этой книгой действительно пользовались судьи. Она стала своего рода инструкцией. Как искать ведьм, как проводить допросы и как добиваться признания. И к некоторым методам, описанным в этой книге, мы еще обязательно вернемся. Потому что они довольно странные. Хорошо. Так как можно определить, кто является прислужником дьявола, а кто нет? Никаких магических расследований, никаких детективов. Чаще всего все начиналось с обычной соседки. Поссорились из-за хлеба, не дала соли, у кого-то внезапно заболел ребенок, и все. Она сглазила. До 80% всех процессов начиналось с обычных доносов. Чаще всего обвиняли кого? Вдов, старых женщин, бедных, акушерок, травниц. Почему именно их? Потому что за них некому было заступиться. Но самое страшное в охоте на ведьм было даже не это. Ведьмой можно было стать просто из-за вашей внешности. Например, в Европе рыжие волосы считались дьявольским знаком. Почему? Встречались редко, ассоциировались с огнем, а Иуду на средневековых картинах часто изображали именно рыжим. Если женщина была слишком бледной, могли сказать, она пьет кровь. Если у нее был странный взгляд, косоглазие, разный цвет глаз или просто очень темные глаза, это тоже считалось подозрительным. Ведьмы, они якобы могли сглазить взглядом. И люди действительно верили, что корова могла заболеть просто потому, что она на нее посмотрела. Но самый популярный признак назывался меткой дьявола. Любая родинка или родимое пятно могли стать доказательством. Иногда во время судебных процессов обвиняемых осматривали буквально с головы до ног в поисках такой именно метки. Подозрение также могло вызвать, если женщина живет одна, или редко выходит из дома, или даже просто слишком громко смеется, или слишком умная. Особенно опасно было быть акушеркой или травницей, потому что ты знала медицину, а медицина в те времена казалась какой-то просто магией. И вот происходит засуха, умирает ребенок, портится урожай или эпидемия, и людям снова нужно искать виноватого. И если верить молоту ведьм, кто виноват почти всегда? Правильно, ищите женщину, подозрительную. Нам известна история, когда в германских землях женщину обвинили в колдовстве, потому что она слишком хорошо пекла хлеб. Соседи сказали, без дьявола так не получится. В общем, ведьмой можно было стать не из-за магии, а из-за цвета волос. Или просто из-за чужой зависти. Но если одних подозрений было недостаточно, существовали и специальные тесты на ведьму. Вот несколько из них. В разных регионах Европы были свои методы. В Англии и Германии женщину могли связать и бросить в воду. Если она не пошла ко дну, а смогла выбраться и выплыть, значит она Гудини. Ой, извините, ведьма. Если же она не смогла, слушайте, все мы ошибаемся, ребят. Если вода не помогала, оставался огонь. В Европе существовали так называемые ордалии – испытания огнем. Обвиняемые давали держать раскаленный железный пруд, или нести горячий камень, или идти босиком по углям. После этого руку или ногу перевязывали. Через несколько дней рану проверяли. Если зажила плохо – ведьма, зажила нормально – невиновна. Как вы понимаете, любой ожог заживает плохо, особенно без должной медицины. Но судьи говорили,
Бог покажет правду и поможет залечить ваши раны в случае вашей невиновности. Не переживайте, Он вас не бросит. Фактически, шанс оправдаться был почти нулевой. Да, во Франции и Шотландии искали так называемую метку дьявола, о которой мы сегодня уже упоминали. Любую родинку или шрам. Ее могли колоть иглой. Если человек не чувствует боли, значит ведьма. Также подозрения вызывали животные. Если у женщины была кошка, жаба или хорек, считалось, что это демон-помощник, так называемый фамильяр. В Англии и Франции верили, что ведьма может превращаться в черного кота. Есть реальные протоколы судов, где писали «она убежала из окна в виде кота». В Англии даже существовала должность «охотник на ведьм», который искал таких животных. Но иногда тебя могли и оправдать. Например, в некоторых городах Европы обвиняемых взвешивали. Да, просто ставили на весы. И если вес оказывался слишком маленьким, это могло вызвать подозрения. Но вот парадокс. В некоторых местах слишком большой вес мог наоборот спасти тебе жизнь. Например, в Нидерландах существовала официальная процедура взвешивания. И если человек весил достаточно много, ему могли выдать документ о невиновности. Но почему? А как ты летать на метле-то в таком случае будешь? Твоя метла просто сломается под твоим весом, взлететь ты не сможешь, а значит все, иди отдыхай. Германия, 1620-е годы, княжество епископство Бамберг. Это была католическая церковная территория, которой управлял князь-епископ. Имя у него было вот такое вот длинное, но в Европе его прозвище было простым. Hexenbrenner, что означает «сжигатель ведьм». В 1620-е в Европе были холодные лета, плохие урожаи и голод. В Бамберге прямо говорили, урожай уничтожен ведьмами. Епископ Дорнхайм создал целую систему охоты на ведьм. И вот в 1626 году нескольких женщин из соседних деревень обвиняют в колдовстве. Женщин арестовывают, отправляют в специальную тюрьму, она называлась The Druden House, или Дом ночных духов. Там были камеры пыток, камеры допросов, камеры ожидания казни. Современники называли это место адом на земле. Первая женщина ломается довольно быстро. После нескольких часов пыток она говорит: «Да, я ведьма». Но этого недостаточно, нужно найти сообщников. Поэтому следующим был вопрос: имена тех, с кем ты там летаешь на своих метлах. Она называет несколько имен: соседку, жену пекаря, женщину с соседней улицы. Всех арестовывают, каждую из них пытают. И каждая, чтобы остановить боль, называет новые имена. 10 обвиняемых превращается в 20, 20 в 50, а 50 в сотни. Город начинает пожирать сам себя. Через какое-то время на кострах оказываются уже не просто деревенские женщины. Под подозрение попадают купцы, чиновники, священники, арестовывают даже мэра самого этого Бамберга. Пытают несколько дней. Растяжка, сдавливание ног, дробление пальцев, и в конце концов он тоже признается. Перед казнью ему удается тайно передать письмо дочери. Этот документ до сих пор сохранился и является очень важной исторической памяткой той безумной эпохи. Я не виновен. Меня заставили признаться. Если бы я не назвал имена, они бы пытали меня, пока я не умер. В конце концов, его также сжигают на костре. За несколько лет в Бамберге сжигают около 800 человек. Для города такого размера это катастрофа. В 1631 город занимают шведские войска, и охота на ведьм внезапно заканчивается. Епископ Дорнхайм бежит из города, через несколько лет он умирает, но за сотни казненных он так и не понесет никакого наказания. Или вот еще, 1692 колония Массачусетс, деревня Салем. В доме местного священника две девочки начинают вести себя странно. Они кричат, корчатся в судорогах, говорят, что их кусают невидимые существа. Врач осматривает их и выносит диагноз. Не болезнь. Нет, ни в коем случае. Колдовство, естественно. Девочек начинают расспрашивать, кто это сделал или кто это делает. И они называют имена.
Рабыня по имени Титуба, нищенка Сара Гуд, пожилая женщина Сара Осборн, их арестовывают. На допросе Титуба сначала все отрицает, но потом ломается и рассказывает историю, которая меняет все. Она говорит, что дьявол приходит к ней и что в Салеме есть много-много ведьм. После этого начинается паника. Те девочки начинают уже просто рандомно указывать на людей прямо в суде. Они кричат: «Я вижу ее дух, это она душит меня по ночам». И этого оказывается достаточно. За несколько месяцев арестовывают больше 150 человек. Соседи обвиняют соседей, друзья друзей. Салем начинает пожирать сам себя. Среди обвиненных был один человек, который отказался играть по правилам суда. Фермер. Звали его Джайлс Кори. На суде ему задают простой вопрос: вы виновны или невиновны? Но Кори молчит. По закону без ответа суд не может начаться. Поэтому судьи решают заставить его говорить. Его кладут на землю, на грудь ставят доску и сверху начинают наваливать камни. Сначала один, затем второй, потом еще. Камни становятся все тяжелее. Судьи снова спрашивают: вы признаетесь? И тогда фермер говорит свои последние слова: больше веса, больше. Через 2 дня он умирает под камнями, но так и не произносит ни слова признания. В какой-то момент обвинения начинают доходить до слишком влиятельных людей. Под подозрение попадают жены судей и родственники губернатора. И тогда происходит удивительная вещь. Внезапно оказывается, что призраки больше не считаются доказательством. Губернатор Массачусетса просто распускает суд. Новые аресты прекращаются. Людей начинают выпускать из тюрем. Но к этому моменту уже слишком поздно. За несколько месяцев в Салеме 19 человек повесили, одного раздавили камнями, несколько человек умерли в тюрьме, и больше 200 жителей были обвинены в колдовстве. Спустя годы власти официально признают: ошиблись. Но людей, которых казнили, это уже, естественно, не вернуло. Охота на ведьм длилась много столетий. Тысячи процессов, обвинений, тысячи костров. Но однажды Европа начинает понимать, что что-то она делает не так. Под пытками признается любой. Каждый обвиненный называет новые имена. И ведьм становится все больше. Но голод не исчезает. Болезни не исчезают. И войны тоже. И тогда один немецкий священник по имени Фридрих Шпее пишет книгу, в которой говорит: если невиновных людей пытать достаточно долго, ведьмами окажутся все. Постепенно в Европу приходит новая эпоха, 17 век, эпоха науки и просвещения. Ученые начинают объяснять то, что раньше считали магией. Болезни вызывают не проклятия, а микробы. Неурожай вызывает не колдовство, а погода. Эпидемии распространяют не ведьмы, а крысы. Мир становится понятнее. И по мере того, как появляются ответы, ведьмы почему-то исчезают. Последние казни происходят уже в 18 веке. Иногда, спустя годы, власти признают, что произошла ошибка. В Салеме семьям казненных принесли официальные извинения. В Европе архивы пересматривают. Но людей, которых убили, это уже не вернет. И самое страшное, что за все это время, как мы понимаем, никто так и не нашел ни одной настоящей ведьмы. Охота на ведьм закончилась, но страх перед другими, не похожими на нас, никуда не исчез. История учит одной очень простой вещи. Когда толпа начинает искать ведьм, стоит помнить: однажды ведьмой могут назвать тебя. А с вами был Cool Story. Подпишитесь на канал, если вам понравилось, поставьте лайк и, как всегда, до встречи.